всем привет для тех кто продолжает смотреть видео которое мы начали по ремонту аппарата это как бы продолжение которое практически сразу для тех кто только зашел и не видел первую часть ремонтируем инканта где-то здесь увидите сейчас ссылочка на первую часть это уже вторая часть и она у нас по ремонту вот этого заварочного узла. Я все приготовил, то, что мне может понадобиться. И начинаем. Ссылочку на начало, смотрите, где-то у вас сверху. Сейчас должно высветиться. Разбираем заварочный. Так, сложим в стаканчик, чтобы не растерять. Выкручиваем стыковочный узел. Не забывайте, как он у вас стоит. А еще лучше сфотографируйте перед разборкой. Все. Достали. Вытащили шарик пружинку. Здесь у нас длинные саморезы. Так, ладно. Вытаскиваем сначала, чтобы он нам не мешал. Стуковочную юбку. Вот так она выкручивается у нас. Я думаю, видно. Саморез. Выкрутили. Поддели здесь зацепчик. Сейчас я вам его покажу. Всё. Вот он зацеп. Чуть-чуть подели выдернули. Будем менять вот это колечко. Сразу его заменим. Пока она у нас в руках. Давай, вот этой пробочкой будет удобнее. яички новенькие под юбочку. Так, ставлю, выкинем, чтобы не мешало. Естественно, смажем оно. Так, ладно, смажем уже при установке, чтобы оно нам не мазекло тут ничего лишнего. Так, все заменили. Пускай пока лежит этот самый верхний поршень снимаем нажали нажали вытянули опускаем его вниз сейчас я вам покажу что нажимается вот видите да вот эти зацепчики вот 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 они они играют вот видно да вот мы их вот так нажимаем придавливаем потом нажимаем здесь придавливаем кольцо сразу снимаем тоже Ставим другую. Покажи смажем. Пока уберем в сторону. Все, разве... Раскручиваем саморезы. Здесь звездочка, может крест быть. Это уже смотрите по месту. Принцип разборки и сборки у заварочных узлов Саека у большинства филипсов идентичен. Особо сложного ничего. Так, Вытаскиваем три самореза, слажим сразу в коробочку, чтобы не растерять. Так, этот у нас снимаем, и там лежит. Дальше смотрите, дальше нам надо вот эта деталь, если мешает, чуть-чуть оттягиваем и снимаем. Но это не обязательно ее снимать. Поставили, завели отверточку, чуть-чуть приподнимаем и оттягиваем поршень. Все. Поршень выталкиваем. И хоть при необходимости можно его отмыть. Все, вот в этом месте вот здесь у нас если видно видно плохо наверное здесь тоже будет плохо видно там у нас стоит колечко небольшое так нам надо его либо крючочком либо так, где у нас хороший Сейчас... ага Крючочек я отложил уже Крючочек я вот сюда закинул Чтобы удобнее скрылся Вот оно Либо проволочкой, либо крючочком Надо зацепить Колечко И вытянуть Сейчас мы его Вот так зацепим Вот если видно Не Видно Вот оно и мы его вытаскиваем. Берем новое сразу. Это выбрасываем, но нам не надо будет. Смазываем его. И вставляем. Не знаю, вставляйте как вам удобно, допустим. Я ставлю палец, затыкаю, закидываю колечко и дальше его просто загоняю отверточкой. Опускаю туда И тем давайте... будет удобнее, потом мы отверточкой его разровняем. Чем-то надо аж туда до упора его опустить. Все, он устал, а потом мы его просто усадим в его посадочное место. хорошо запрыгнет я с этой стороны если видно пальцем заткнул не хочет смазано скользкой будем Чем-то чем шире надо взять. Так. Упирается со всех сил. Не хочет. Сейчас мы тебя поболим. Можно металлический сопротивляется. Но она чаще хорошо запрыгивает. Сами понимаем, как видео снимать, так у нас начинается такая взял грызокисточки деревянные мы с его помощью все-таки закинем ее все широким концом оно пошло веселее надеваться некуда кроме как в свое положение. Смажем плошенюк. У нас сейчас чистенький. Мы его промывали, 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 промывали. Все, вставили. Теперь надо загнать сюда его. Оттягиваем и вталкиваем. Для простоты можно взять вот такой вот хитрый способ. Я, допустим, использую коробочку такую. Вставим. Поршень у нас уйти вниз не может уже никуда. Поэтому я могу смело отталкивать все. Все стоит на месте. Теперь дальше закидываем здесь все. Из всей смазки заварочного узла, в принципе, нам достаточно вот этот поршень, чтобы был смазанный. Все остальное не имеет как бы большого значения. Просто периодически споласкиваем и все. Поставили в это положение, чтобы можно было разбирать, точнее собирать обратно. Крючочек нам уже пока не нужен. Вот тоже уберем. Не такой. Поставили. поставили. Вот такое положение на стало дальше заводим сюда же здесь вот не забываем завести вот этот направляющий упорчик сюда чтобы он стал у нас на свое место чтобы пока я его еще не собрал я его проверю все он ходит Входит как положено, И теперь мы можем его собрать в обратную сторону. И так, сюда закручиваем саморезы опять же без фанатизма не пережимаем чтобы не выломать Потому что провернуть сил хватит все еще раз для того чтобы его проверить нажали провернули ушел вверх Давим сюда-сюда, стал сюда. на место. Колечко мы уже поставили. Сразу можем его смазать немного. Помним, как он у нас стоял, ставим нужное положение. Защелкнули. Здесь у нас же колечко поменено. Смазали его. Вставляем и закручиваем саморез. опять же без фанатизма не проворачиваем чрезмерно закидываем шарик на место пружинку ставим узкой стороной она имеет конус вниз ставим на место стыковочный узел и прижимаем Лишние. все Все, все, все колечки уплотнительные в местах, там где у нас под давлением, у нас здесь давление, здесь давление воды и давление воды на этом поршне. Здесь у нас давления нет, оно практически самотеком идет. Но тоже можно обратить внимание, если есть какие-то потеки, если здесь внутри у вас кофе стоит, тогда есть смысл поменять. Все, проверяем еще раз. Все входит хорошо у нас. Вот мы нажимаем на поршень, пальцами толкаем сюда. Вывели в верхнее положение, с этой стороны давим и потом нажимаем сюда все поршенек у нас опускается в самое нижнее положение вот эти метки у нас совпали все дальше мы можем его вставлять в аппарат и проверять уже что у нас там дальше происходит все для тех кто смотрит просто ремонт заварочного узла саека удачи до свидания для тех кто изначально смотрел с первой части и продолжает смотреть уже сборку с ЕКНК. Для тех продолжаем через несколько секунд.